Всем добра, 24 июля. Блуждаем в потемках эпохи, за беды других костеря, но ищем не там мы подвохи. Начать бы неплохо с себя, к чему поощрять суматоху. Причины явлений в ином поставили все на пройдоху, который пошел напролом. То в омуте памяти тонем, то рвемся без крыльев взлететь, то в буйстве неистово стонем, то в стужу начнем вдруг потеть, то бьемся в истерике лбами, в открытые двери стуча, то снова сундук с мертвецами отрыли с замком без ключа. Метания те хаотичны, теряется цимус и соль. Одни воровато практичны, вторые за страх и за боль. Грозят закидать мир гробами, нанять пошустрей палача, наполнить мешок головами, которые срубят с плеча. Всосет временная воронка, проглотит и тех, и других, отправит грехи им вдогонку и примется за остальных. Спасибо, хорошего дня.